Татьяны, поэтому всех, кто носит такое имя, поздравляю с таким праздником, а студенты сегодня, я знаю, присутствуют как в, нашем, в нашем общественном совете, который э, закончил свою каденцию, так, я надеюсь, и в новом составе. Вы знаете, уважаемые коллеги, я абсолютно солидарен с этой информацией, и, наверное, может быть, или я неправильно выражаю свою мысль, или плохо, э, люди понимают, что абсолютно нет смысла зачитывать... Э, Отчеты дважды. Кому было интересно, был форум громадской степени в декабре месяце. И э, мы держали отчет вместе с предыдущим э, головой Владимиром Порфирьевичем Кипинем. Поэтому, с вашего позволения, чтобы экономить время и не повторяться, я э, подготовил э, только информационную доведку. Поэтому, э, в связи с тем, что деятельность общественного совета... Э, приступила этот именно состав общественного совета в декабре 2012 года на заседании, ой, простите, извините, в декабре 2012 года на форуме громадскости мы обсуждали этот вопрос. Значит, я вот о чем хотел бы сказать. На сегодняшний день я исполняю обязанности руководителя общественного совета состав и правление. Не вижу смысла, хотя я готовился перечислять. Вы наверняка с этими людьми знакомы, многие работали, и на сайте эта информация есть. Единственное, на что я хочу обратить внимание, что данный общественный совет был создан на основании постановок Кабмина номер 996 от 3 11 года, на всякий случай напомню, и начал свою работу с 25 11 года. Немного статистики. В этот общественный совет, насколько я помню, было подано 74 заявления от общественных организаций, и на первых установчих сборов, сборах было принято 71 организация, и из которых было на тот момент сформировано 13 комиссий, и в рабочем процессе было две комиссии объединены, и в конечном итоге общественный совет работал в составе 12 комиссий был подготовлен перечислять название этих комиссий по одной простой причине, которую сказал Владимир Порфирьевич, что многие после того, как мне звонили, задавали такие вопросы, как будто первый раз слышат о работе общественного совета, но в целях экономии времени, если вы позволите, я не буду перечислять этих 12 комиссий по персоналям, тем паче. Значит, в каждой комиссии, напомню, согласно нашей внутренней документации, человек может работать, который избран в общественный совет, в двух комиссиях одновременно. В среднем в составе каждой комиссии было от 5 до 9 человек работали. Практика показала, что не так много было, к сожалению, активных людей. Ну, маемо что маемо. С марта 2012 года я стал исполнять обязанности руководителя общественного совета. Очень коротко, как проходила работа, буквально тезис. Часть людей, зашедших в общественный совет, не увидели по разным причинам своего интереса и индивидуально после наших встреч, разговоров приняли решение выйти из состава общественного совета, за что я им очень сильно благодарен и признателен. И, кстати, многие из них, выйдя из состава, работали параллельно довольно-таки продуктивно с общественным советом. Но были и такие люди, к сожалению, которые, даже являясь членами правления нашего органа, сами не работали и место не освобождали для других людей. Я напомню, что вот по, старому, по старой модели было 71 организация, к примеру, выбыло 6 организаций по разным причинам. То есть мы имели возможность пополнить эту, эту квоту новыми людьми, которые приходили работать. Но, к сожалению, зачастую мы не пускали инициативных, активных людей, непонятно по каким причинам имея свои цели и задачи, которые можно было воплощать в жизнь через данный инструмент, многие люди э, увидели, что это неинтересно, но, как я уже говорил, и э, не стали э, работать. Хочу напомнить, что данный механизм не позволяет зарабатывать денег, на всякий случай, я позволю себе это сказать, а скорее наоборот, скажу по своей практике. Я очень много времени уделял данному органу, и очень много временного ресурса и финансового было потрачено для того, чтобы по возможности объединять людей, которые имеют вот такие яркие, ярко выраженные инициативы. Звучало немало критики в наш адрес, но зачастую от людей, которые оценивали работу, когда я с ними разговаривал общественного совета по наслышке, когда критика звучит от самих членов данной структуры, это здорово, но когда взамен мы не получали никаких предложений, это странно. У меня есть четкая позиция. Критикуй, я предлагаю. И показывай пример, как надо делать работу. Может быть, действительно не все имеют опыт и умеют работать. Есть и объективная критика. Не всегда была слаженность в работе нашей структуры, слабая организованность, и вы видите сегодня этот факт, отсутствие единства. Хочу отметить таких людей, как Сергей Бондаренко, Ирину Лаврик, которые я не хотел переходить на персонали по разным причинам, но эти люди столько времени потратили своего для того, чтобы создать сайт и максимально информировать не только общественность Донецкой области по работе общественного совета. Вы знаете, когда я приезжал в чужие регионы, я очень много посетил коллег для того, чтобы понять, изучить, как работают наши коллеги в других областях. Я услышал, что очень многие общественные советы с нашего сайта и по кликам, если мне память не изменяет, там около уже 45 тысяч посещений на нашем сайте. Люди многие смотрели и планировали свою работу в том числе. Поэтому этим людям отдельное большое спасибо. Приведу один из немногих результативных примеров. По инициативе управления поддержан поддержанная форумом общественности в декабре месяце мы объединились вместе хотя бы по одному решению и проголосовали за то чтобы сессия областного совета вещалась в онлайн режиме большое вам спасибо за поддержку данной инициативы вы знаете я честно говоря не ожидал как оперативно отреагировал областной совет не хочу чтобы это звучало что я пою кому-то тут оды но в течение буквально двух недель прошло рабочее совещание, и на титульной страничке сайта Областного Совета вы сегодня можете видеть пробную программу э, вещания сессии областного совета там по моему 24 с чем-то секунды висит следующая сессия по моим данным будет вещаться в онлайн режиме теперь любой житель планеты может зайти и посмотреть эту сессию мало того я убедил коллег чтобы все сессии видеофайлы висели в архиве и вы в любой момент могли работать не только с документами которые висят на сайте областного совета но и с этим видеофайлом вы знаете я потратил два дня времени своего специалиста, и мы промониторили, как областные советы по Украине эту инициативу поддержали или нет, потому что мы отправляли свои письма. Я вам хочу доложить очень коротко, я думаю, эта справка будет интересна. Четыре всего областных совета вещают свои сессии через областные свои телевизионные каналы. Наш областной совет первый сделал подобный шаг. И только в Харькове принято было в декабре решение с 2013 -го года начать эту инициативу. Вы знаете, поступали мне звонки, город Бердянск поддержал эту инициативу. И уже сессия будет городского совета вещаться. И Крымская республика сейчас запросила наш, нашу аналитику э, для того, чтобы этот шаг сделать. Спасибо. Очень жаль, что таких примеров у нас очень мало. Часто э, давались идеи... Секундочку, секундочку. А где тезисы о работе рады? Секундочку. О том, как вы гадили на Донецкую область. Как Кипень обгадил на Минскую область самовольно. Спасибо. самовольно. Спасибо. как вы полили Евро-2012. Как да вы выращивали пальму Мерцалова. Да как вы отзывали Колесникова, премьер-министра и Ахметова кровавыми. Вы знаете, да вы украли Донецкая область. Ты, ты. Спасибо. Где твои тезисы? эту фигуру, делать большую ошибку. Давай регламент и садись. Спасибо. <свят> Осторожно. Э, очень, очень, очень жаль, что таких инициатив было очень мало. Э, хочу напомнить, что в общественный совет была подана 271 заявка на данный состав. Из них мы промониторили по направлениям СМИ 10 организаций экологической направленности, 13 организаций, казаки 22 организации, организации по работе с людьми с ограниченными возможностями 32, 31 организация около 30% организаций городских и районных были поданы документы Знаете, в этот работали, состав. Работали. Из них 36 организаций, которые находились в предыдущем общественном совете. Очень похвально и мне отрадно, что такое количество людей, почти три сотни человек, изъявили желание участвовать в работе данного органа. Но я на что хотел бы обратить внимание, я выскажу свою субъективную точку зрения что вот когда я посмотрел, что около 30 общественных организаций из городов и районов подали свои заявления, Де Юра не имеет на это права. Но у меня большая к ним просьба. Вы, пожалуйста, организуйте подобные структуры у себя в городах и районах, а потом после этого делегируйте своих людей для работы в общественный совет. Поэтому напоминаю, что... Учитывая прошлый опыт работы, когда мы не смогли, не могли собрать 71 организацию для того, чтобы зачастую был кворум, даже на положительное решение, которое не противоречили общему составу, мы не могли часто собирались и не могли проводить объективно свою работу. Поэтому было рекомендовано инициативной группе, чтобы общественный совет включал около 60 человек. Это позволит создать качественные комиссии и это позволит продуктивно работать. В первую очередь... Мы, э, я обращаю внимание, я очень внимательно послушайте э, за этой фразой, те люди, которые, если будут, будет проголосовано за численный состав 60 человек, те люди, которые не попадут.